Я ждал твоего появления. Я верю, что действия одного единственного существа... Буду ждать тебя у хижины на юго-западном утесе. Советую поспешить. Мы должны отыскать молот. Я знал, что ты придешь. Традиции могут и подождать. Майло, я пообещал твоему отцу, что сделаю это для тебя. Это нужно и тебе, и твоему народу. Мы надеемся на тебя. Приветствую тебя. В этой войне победят не армии, а герои. Для Хална война древних не закончилась у Источника Вечности. После победы над Легионом оставалось убить одно чудовище. Добро пожаловать в пещеру Мелториона. Весь мир знает его, как Смертокрыло. Держитесь, воители! Смеете бросать мне вызов? Я знал, что ты придешь. Мы надеемся на тебя. Ah!
мой народ не ковал этот гоблинский мусор. Мы только надели готовую броню на дракона. Оружие смертных не может ее повредить. Значит, нужно оружие, созданное несмертными. Игру. У Смертокрыла случайно не было ничего, что он держал от вас в секрете? Была одна вещица. Титанов. Куда они ведут? К молоту. Смертокрыл никого к нему не подпускает. Медлить. Убьем дракона и освободим мой народ! Молот, как и сам Смертокрыл, был орудием титанов. Вряд ли он поможет убить дракона. Только изгнать. Я верю, что действия одного единственного существа способны изменить мир. Победят не армии, а герои. Thank you.
земли! Я ждал твоего появления. Надеемся на тебя. Так говоришь, Хал ни перед кем не отступал? История пишется героями. Вот истина, которую хотел показать тебе отец. Нашему народу нужен такой вождь, как Хал. Сильный, смелый и решительный. Ты обладаешь всеми этими качествами. Для тебя осталось одно последнее видение. Эта тайна передавалась от вождя к вождю с тех пор, как Хаун изгнал Смертокрыла. Смотрите, он уцелел. Какие милые черные рожки. Я назову тебя Смоляной Рог. Именно милосердием Хал набрел старейшего друга своего рода, меня. Что? Все это время? Майла, я тот же духостранник, которого ты знала всю жизнь. Знай, что бы ни случилось, я буду хранить верность верховному вождю. И для меня честь сказать следующее. Майла Крутогор, я провозглашаю тебя верховным вождем. Правь мудро и долго.
все Крутоголье за тебя, герой. Все наши племена едины. Тебе здесь рады. Крутоборье выстоит. Чувствуешь, ветер меняется. Вместе мы, Крутоборье. Исполняю обязанности верховного вождя. Все наши племена едины. Крутоголье выстоит.